В одном из рижских супермаркетов ко дню всех влюбленных подготовились с настоящими любовью и выдумкой. Каждому посетителю предлагалось подойти, записать с помощью фонендоскопа звук биения своего сердца. Андрей Храмцов. Смысл акции в том, что записанный звуковой файл отсылается любимому человеку по e-mail. Таким образом, этот любимый человек в любой момент сможет послушать ваше биение сердца. Трогательно, не правда ли? Мое горячее большое сердце здесь. Как оказалось, биение сердец рижских покупателей будет также выложено во всемирную сеть для всеобщего обозрения. Наверное, это чтобы все могли знать. Отсюда, несмотря на кризис, еще не все уехали. Потом они будут в YouTube, и потом вам будет линк в email, и вы можете там послушать, да. Записанное биение сердец сперва обязательно дают послушать. Вот так оно звучит. У меня было такое чувство, что это не сердце бьется, а поезд едет. Биение сердца – это здорово. Но, конечно, не все так просто. Оцените легкость, с которой сотрудники супермаркета смогли выведать e-mailы простых покупателей. И вы мне что, теперь будете слать свои рекламные все материалы? Нет, там будет только этот линк. А, только линки? То есть сильно меня спамом грузить не будете? Нет. Андрей Храмцов, Вадим Репецкий специально для Телеграф ТВ.